Іван Котляревський. Москаль чарівник. Кажуть, увесь світ театр, і люди у ньому актори. 27 березня у храмі Мельпомени свято. День театру. Нашего актера никуда. Но да. им помогаю тоже. Вот, например, начало нашего спектакля. Включаем. Мы уже начали. Потому что и вещи почти уже все здесь. Приходится, поскольку костюмов своих еще, как говорится, не докупили, не заработали еще на костюм. Поэтому приходится что-то со своего личного гардероба добавлять, Что-то где-то у кого-то просить. Ну вот, кого-то что-то старое есть. Так вот и получается. Восхищенный! Признай пред тобой, чтобы в тобой плененный не с тобой. Ты, суд мой и расправа, ты милый протокол, сердечная управа, ты политье. Дороже ты, гербовой бумаги для меня, И в самый день почтовый вздыхаю от тебя. Перу! Лебединая, хрустальный каламарь, Братцы словцо единое, Я твой секретарь! Театр. Не знаю, может быть... Может быть, призвание, скорее всего. Не знаю. Кожна людина хочет себя найти в этом жизни. Займатися любимою справою. Мені це подобається. Здорово, моя жінка! Моя голубка. Я сам снимаюсь в кино, в сериалах и в театр это моя жизнь.